Сегодня отмечается Всемирный день без табака. В рамках даты Роспотребнадзор Якутии проводит горячую линию. С 10 утра до 4 часов вечера в управлении Роспотребнадзора специалисты ответят на вопросы по теме об охране здоровья граждан от воздействия табачного дыма и последствий потребления табака. Позвонить можно по телефону 32 16 03 35 43 24 и получить бесплатную консультацию. И в продолжение темы. 40% населения Якутии – это курящие. Цифры вызывают тревогу. Поэтому проведение дня отказа от курения весьма актуальна для республики. Организаторы, а это Республиканский центр медицинской профилактики, Республиканский спеццентр, надеются, что просветительская работа, которая проводится в этот день, будет способствовать уменьшению количества любителей табака. В этом году мероприятие проводится на площади Ленина. Здесь разместились мобильные медицинские центры. Желающие могут сдать анализ крови, проверить свое давление, а молодежь организовала флешмоб. Кроме того, специалисты знакомят их о вреде табакурения. Они намерены привлечь к здоровому образу жизни как можно больше якутян. Действительно, Курение очень пагубно влияет на здрав... вообще здоровье, потому что если человек курит, 50% у него возможности заболеть онкологией. Сегодня мы нацелены на то, чтобы люди жили и были здоровыми. Для того, чтобы люди жили в хорошем, активном образе жизни.